Благодарите Ефесянам, Ефесянам, 1 Фессалоникийцам 5:18. За все благодарите, Боже, уж не ошибка ли тут какая, когда тоска на сердце гложет, благодарить не умолкая. За все благодарите, Боже, ты никогда не ошибался, ты хочешь, чтоб земной прохожий благодарил и улыбался. За все благодарите. Боже, за доброе еще понятно, благодарить за злое тоже и тяжело, и неприятно. Благодарить, когда обидно и слезы давят спазмой горло, когда на нас глядят ехидно, глазами острыми, как сверлышко, когда ближайшие из близких не верят больше, чем на слово, и за спиной нашей низко на клевету и зло готовы. Благодарить, когда недуги одолевают ежечасно, когда дела не только туги, а просто-напросто ужасны. За все всегда благодарите. Кому сказал ты это, Боже, тобой избранной элите, тем, кто вместить такое может, искупленным твоей кровью сказал слова ты эти мудро, исполненным тебе любовью, понять легко их, а не трудно, что наши временные слезы в сравнении с будущей славой, обиды, горести, угрозы, ничто во время переправы, нам берег виден отдалений, там нас Спаситель ожидает, открыв объятия, с нетерпением глядишь, и сердце замирает. Он нас от ада спас навеки, и потому не говорите, что бурный и опасные реки, плывя по ним, благодарите. Опаснее вечная погибель, страшнее вечность без спасения. Извилист путь наш, но изгибы имеют смысл и назначение. Все, что случается в дороге, конечной славной цели служит. Ухабы, кочки и отроги, колдобины, канавы, лужи. Ты не обшибся, мудрый Боже, ты прав, о наш Спаситель. И взываю дрожь по коже слова «За все благодарите». Аминь.